воды принесла? Мачеха кличет. Я пойду, батюшка. Эхе-хе-хе-хе. А двор подмела? Полы в избе вымой. Доченька! Лушенька! Ну? Давай пироги есть. Не хочу. Ой, батюшки, Лушенька, доченька! Машка! Твоя Машка мою Лушу утопить хочет. Вези ее в лес, прочь из дому, чтобы духу ее здесь не было. Чтобы не было. Да чтоб не бездельничала. Гору шерсти напридешь, тогда вернешься. Ну, дочка, не бойся, милая, огонек не переводи. Кашу вари, смотри, не зевай. Сиди, да приди. Хорошо, батюшка, ты обо мне не печалься. Что за зло? Видно, ко мне в землянку чужой пришел. Да я тебе не одну ложечку дам. Я тебя досыта накормлю. На!
грустила, милая. Как же мне не грустить? Мышенька, где же мне такую гору шерсти напрясть? Эх, Машенька, а слез да плача бежит удача. А кто и в горе смеется, тому все удается. Дай-ка я тебя рассмешу, тебе барыню спляшу. Тебе, Маша. Спасибо вам, Михаил Потапыч, что не обидели мою Машу. Спасибо. До свидания. Прощай. Сели девушки, яровой хлеб, эх, сели девушки, яровой хлеб, эх, сели садили, приговаривали, эх, сели садили, приговаривали, эх. Девушки, яровой хлеб, эксель, девушки, яровой хлеб, эксель, сани, приговаривали, эксель, сани, приговаривали, эксель. Ох! Ой! Ох! Наша Маша приехала с пряжей, да с подарками. Машку в лес послала, а она вон какие подарки-то привезла. Кто ж знал? Я-то думала, старик одни косточки привезет. А тут на тебе. Эх, невидаль. Собирайся, Луша, в лес тебя повезу. Не чета ты, Машке, больше добра привезешь. Не езди, Лушенька, не езди. Я с тобой поделюсь. Боишься, что больше твоего привезем? Привезем, привезем. Поехали, Лукерья. Поехали. Ты уж не забудь, доченька, тройку коней проси, сундук с добром, а главное, денег побольше. Сама знаю, поезжай домой. Нет, я лучше тут подожду. За ней не доглядишь, все проворонит. Противная. Поела досыта. Теперь бы поспать. О, это еще кто? Это я, Луша. Зачем пожаловала? За подарками. Да тут прибрать надо. Ой. Нет, ты мне сначала подарки дай, а тогда я приберу.
Каких же это подарков ты от меня хочешь? Больше проси, больше. Сундук с добром. Два сундука с добром. Мешок золота и мешок серебра. Два мешка золота и три мешка серебра. Тройку коней. Тройку коней? Да еще табун в придачу. Ну, хорошо. На баруною руку заря-зареница, красная девица, выйди лучше на крыльцо, все подарки на лицо. Кони без оглядки, напугайте, проучите, злато в щепки превратите и оставьте их одних без подарков дорогих. Серебро! Одни черепки! Держи коней! Коней держи! Ху-ху! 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 Луша! Родимушка! Ау! Ау! Что, мышка, а? Как аукнется, так и откликнется. Пока ума да разума не наберутся, домой не вернутся.